Сама ткань Вселенной звенит гравитационными волнами с самой ранней эпохи, и исследователи наконец-то услышали эту космическую симфонию. 28 июня Североамериканская наногерцовая обсерватория гравитационных волн «Нанограф» сообщила об обнаружении низкочастотных гравитационных волн, историческом прорыве, который представляет собой 15 лет поисков. Тем не менее, это не первый раз, когда человечество обнаруживает гравитационные волны. Ученые обнаруживают эту рябь в ткани космоса с помощью таких объектов, как лазерная интерферометрическая гравитационно-волновая обсерватория LIGO с 2015 года. Итак, учитывая все это, почему это не просто еще одно, бесспорно впечатляющее обнаружение гравитационных волн? Ответ кроется в трех взаимосвязанных качествах – частоте, длине волны и периоде гравитационных волн, а также в том, что они говорят ученым об объектах и событиях, которые первыми отправили их в космос. Теория гравитации Альберта Эйнштейна 1915 года, общая теория относительности, предсказывает, что объекты с массой оказывают искажающее воздействие на саму ткань пространства и времени, объединенную как пространство-время, и гравитация возникает в результате этого искажения. Общая теория относительности также предполагает, что когда объекты ускоряются, они должны создавать рябь в пространстве времени, своего рода гравитационное излучение, которое мы называем гравитационными волнами. Эффект становится значительным, когда в ускорении участвуют массивные объекты, такие как сверхмассивные черные дыры и нейтронные звезды. Гравитационные волны, как и электромагнитное излучение, имеют определенный диапазон частот. Высокочастотные гравитационные волны, такие как высокочастотный свет, имеют более короткие длины волн и более энергичны, тогда как низкочастотные гравитационные волны имеют более длинные волны и менее энергичны. Низкочастотные длинноволновые гравитационные волны также имеют длительные периоды, время, которое проходит между одним пиком волны, проходящим заданную точку, и следующим пиком, проходящим через эту точку. Открытие, о котором было объявлено 28 июня, знаменует собой первое обнаружение низкочастотных гравитационных волн. Считается, что источником этих низкочастотных гравитационных волн являются сверхмассивные двойные черные дыры в очень ранней Вселенной. Подумайте об этом с точки зрения оркестра. LIGO может слышать драматический одиночный треск тарелок в результате таких жестоких событий, как столкновение и слияние. А то, что услышал низкочастотный гравитационно-волновой сигнал нанограф, сродни нежной фоновой гармонии скрипок. Сила этого сигнала указывает на то, что в ранней Вселенной существовал оркестр гравитационных волн, состоящий из сотен тысяч или даже миллионов сверхмассивных двойных черных дыр. Это открытие показывает новое низкочастотное окно в гравитационную Вселенную, которое позволит нам изучить, как галактики и их центральные черные дыры сливаются и растут со временем. Высказал свое мнение астроном Национальной радиоастрономической обсерватории Скотт Ренсом, один из около 190 ученых, работающих с нанографом. Когда черные дыры и нейтронные звезды вращаются вокруг друг друга, они генерируют непрерывный устойчивый поток низкочастотных гравитационных волн, фактически заставляя пространство-время звенеть, как слегка ударенный колокол. Испускаясь, гравитационные волны уносят угловой момент, спин, и это заставляет черные дыры сближаться. Чем ближе находятся объекты на орбите, тем быстрее они излучают гравитационные волны, и тем выше становится частота этого гравитационного излучения. Кроме того, чем ближе они находятся,
тем быстрее они теряют угловой момент и тем быстрее сливаются, пока не столкнутся и не сольются. Это сильное столкновение вызывает взрыв высокочастотных гравитационных волн, проносящихся через пространство. Кроме того, существуют и более экзотические объяснения этой слабой ряби в пространстве-времени. Часть этого сигнала может быть фоном гравитационных волн, предшествовавшим даже этим ранним парам черных дыр и возникшим в результате Большого взрыва и происхождения самой Вселенной. Точно так же, как нужны разные телескопы, чтобы увидеть разные частоты света в электромагнитном спектре, нужны разные детекторы гравитационных волн, чтобы услышать разные частоты этого гравитационного спектра излучения. Такие объекты, как LIGO, были очень успешны в обнаружении высокочастотных гравитационных волн, вызванных столкновениями черных дыр, нейтронных звезд и даже смешанными слияниями между ними, но низкочастотные гравитационные волны были уклончивыми. Это связано с тем, что влияние гравитационных волн ничтожно. По оценкам нанограф, влияние на пространство-время составляет всего лишь 1 триллионную часть. Несмотря на свою чувствительность, LIGO и другие наземные обсерватории гравитационных волн не могут улавливать низкочастотные гравитационные волны. Даже будущий космический детектор гравитационных волн, космическая антенна лазерного интерферометра LISA, не сможет уловить соответствующие сигналы. Гравитационные волны, которые LIGO и другие наземные детекторы могут улавливать, это гравитационные волны с длинами волн в 1000 километров с периодами от миллисекунд до секунд. LISA будет охватывать длины волн размером от миллионов до миллиардов километров. Подумайте о расстоянии от Земли до Солнца или, например, о расстоянии от Земли до Плутона. Периоды этих гравитационных волн длятся от секунд до часов. Гравитационные волны, на которые нанограф спроектирован для восприятия, имеют частоту наногерц и длину волны в триллионы километров, что делает их длину световыми годами. И согласно нанограф, эти гравитационные волны могут иметь периоды в месяцы, годы или даже десятилетия. Чтобы это обнаружение состоялось, астрономам понадобилась гравитационно-волновая антенна размером со всю галактику и невероятно точный способ измерения времени, состоящий из сети космических часов. Вот тут-то и приходит на помощь нанограф. С помощью 3 радиообсерваторий, ныне разрушенной обсерватории Аресибо в Пуэрто-Рико, телескопа Грин-Бэнк в Западной Вирджинии и очень большого массива в Нью-Мексико, нанограф превратил 68 пульсаров Млечного Пути в огромную гравитационно-волновую антенну размером с весь Млечный Путь. Этот уникальный и чувствительный детектор гравитационных волн называется временной решеткой пульсаров. Как и все нейтронные звезды, пульсары образуются, когда массивные звезды исчерпывают свое топливо для ядерного синтеза, и выталкивание энергии, вырабатываемой в этом процессе, наружу прекращается. Это приводит к тому, что ядра этих звезд коллапсируют под действием собственной гравитации, а внешние слои взрываются в результате взрыва сверхновой. Ширина звездного ядра сжимается до такой степени, что нейтронные звезды имеют массу, близкую к солнечной или даже в несколько раз превышающую массу нашей звезды, втиснутую в тело не больше среднего города на Земле. Из-за сохранения углового момента уменьшение диаметра также приводит к тому, что вращение звездного остатка раскручивается, причем некоторые нейтронные звезды вращаются со скоростью 700 раз в секунду. Коллапс звездных ядер имеет еще одно последствие. Магнитное поле исходной звезды также сжимается. Когда линии магнитного поля сближаются, это увеличивает силу магнитного поля, которое они составляют.
В результате нейтронные звезды обладают одними из самых мощных магнитных полей в известной Вселенной. Эти магнитные поля направляют частицы к полюсам пульсаров, где они выбрасываются в виде струй со скоростью близкой к световой от каждого полюса. Кажется, что пульсары мигают, включаясь и выключаясь, именно поэтому астрономы первоначально полагали, что это пульсирующие звезды, но это результат света, который создают эти струи, поворачиваясь к нам через невероятно точные и регулярные промежутки времени. Это означает, что пульсары можно использовать в качестве превосходного устройства измерения времени. Сжатие и растяжение пространства-времени, когда через него проходят гравитационные волны, должно заметно повлиять на время пульсаров, либо замедляя, либо ускоряя их по мере прохождения. Это вызывает очень небольшую разницу во времени прихода света от этих пульсаров. Поскольку эффект невелик, временные массивы пульсаров должны состоять из множества широко рассредоточенных пульсаров, за которыми необходимо наблюдать в течение многих лет. Для нанограф терпение теперь окупилось. Этот эффект на пульсарах теперь обнаруживает признаки низкочастотных сигнальных гравитационных волн. По сути, Земля немного покачивается на гравитационных волнах длиной в световые годы, сказал Ренсом. И мы видели это, используя массив почти 70 миллисекундных пульсаров, разбросанных по нашей части Млечного Пути. Причина, по которой это открытие важно, заключается в том, что теперь мы обнаружили гравитационные волны из источников, которые раньше не исследовали. Выяснилось, что ранее Вселенная была заполнена сверхмассивными двойными черными дырами. Это важно, потому что, хотя ученые теперь знают, что в основе большинства, если не всех галактик, есть сверхмассивная черная дыра, они еще не уверены, как растут эти космические титаны. Один из предполагаемых механизмов – это серия слияний между все более и более крупными парами двойных черных дыр. Этот низкочастотный сигнал гравитационной волны намекает на способ понять, как это могло происходить в ранней Вселенной, приводя к появлению сверхмассивных черных дыр, масса которых в миллионы или даже миллиарды раз превышает массу Солнца. Кроме того, поскольку эти черные дыры, вероятно, попадают в спиральный танец смерти, который приводит к их слиянию в результате столкновений галактик. Лучшее понимание этого процесса слияния двойных черных дыр означает лучшее понимание того, как растут галактики и как Вселенная в целом эволюционировала. Существует также небольшая вероятность того, что крошечный фрагмент гравитационно-волнового сигнала, который уловил этот временной массив пульсаров размером с Млечный Путь, исходит от гравитационных волн, созданных в начале времен во время Большого Взрыва, длина волн которых будет варьироваться от размера Млечного Пути, а это около 100 тысяч световых лет, до размера сверхскопления галактик в Деве, приблизительно 100 миллионов световых лет. Это захватывающе. Данные, представленные на нанограф, еще раз показывают, что наблюдения гравитационных волн открывают совершенно новое окно во Вселенную, сказал космолог Томас Хёрток, который не участвовал в исследовании. В ближайшие годы и десятилетия мы будем собирать воедино всю историю Вселенной в мельчайших деталях, слушая гул гравитационных волн, проходящих через нашу планету. Что касается будущего, Ренсом объяснил, что нанограф теперь будет искать чувствительный радиотелескоп в северном полушарии, чтобы заменить телескоп Аресиба, который рухнул в декабре 2020 года. Пока он не будет найден, сотрудники будут сравнивать данные с другими массивами синхронизации пульсаров, чтобы отточить источник низкочастотных сигналов гравитационных волн. При продолжении наблюдений мы должны начать видеть отдельные источники как чистые тона над фоном гравитационных волн.
Эти источники также можно будет точно определить и изучить с помощью электромагнитных волн. Это новый тип внегалактической мультимедиа-астрономии. Я очень воодушевлен этой разработкой. Мы работаем над этим уже более 15 лет, а я не очень терпеливый человек, заключил Ренсом. Вскоре ученые смогут проверить общую теорию относительности Эйнштейна, измерив искажение времени. Согласно новому исследованию, опубликованному 22 июня в журнале Nature Astronomy, недавно предложенный метод превращает край пространства и времени в огромную космическую лабораторию. Чтобы выяснить, может ли общая теория относительности объяснить темную материю, загадочную, невидимую форму материи, про которую мы можем сделать выводы только по ее гравитационному влиянию на видимую материю и энергию Вселенной, а также по ускоряющемуся расширению Вселенной из-за темной энергии. По словам авторов исследования, метод готов к тестированию в будущих исследованиях глубокой Вселенной. Общая теория относительности утверждает, что гравитация является результатом деформации массы ткани пространства и времени, которую Эйнштейн объединил в четырехмерную сущность, называемую пространством-временем. Согласно теории относительности, время течет медленнее вблизи массивного объекта, чем в безмассовом вакууме. Это изменение с течением времени называется искажением времени. С момента своего появления в 1915 году общая теория относительности была тщательно проверена и стала нашим лучшим описанием гравитации в огромных масштабах. Но ученые пока не уверены, сможет ли это объяснить невидимую темную материю и темную энергию, которые вместе составляют около 95% энергии и материи во Вселенной. Искажение времени, предсказанное общей теорией относительности, уже было очень точно измерено на небольших расстояниях, рассказала Камила Банвен, ведущий автор исследования и доцент Женевского университета. Оно было измерено для самолетов, летающих вокруг Земли, для звезд в нашей галактике, а также для скоплений галактик. Мы предлагаем метод измерения искажения времени на очень больших расстояниях. Метод предполагает тестирование искажения времени путем измерения красного смещения, изменения частоты света, излучаемого объектом по мере удаления от нас. Банвен сказала, что разница здесь в том, что этот метод измеряет красное смещение, вызванное попыткой света выбраться из гравитационного колодца, вмятины в пространстве времени, созданной массивным объектом. Это восхождение меняет частоту света, потому что время течет с разной скоростью внутри и снаружи гравитационного колодца, сказала она. Как следствие, цвет света изменяется, он становится красным. И измеряя гравитационное красное смещение, мы получаем измерение искажения времени. Искажение времени предполагает, что время в нашей Вселенной не является абсолютным, а скорее течет с различной скоростью в зависимости от гравитационных полей. Эта идея не является исключительной для общей теории относительности. Искажение времени существует во всех современных теориях гравитации, сказала Банвен. Однако амплитуда искажения времени, насколько присутствие массивного объекта замедляет время, варьируется от теории к теории. В общей теории относительности предсказано, что искажения времени и пространства будут одинаковыми. В других теориях гравитации это не всегда так. Это означает, что измеряя искажение времени и сравнивая его с искажением пространства, физики могут проверить обоснованность общей теории относительности. Новый метод команды может также проверить еще одну ведущую теорию космоса – формулу Эйлера, которую астрономы используют для расчета движения галактик.
В частности, предложенная командой измерения искажения времени может доказать, подчиняется ли темная материя уравнению Эйлера, как предполагали предыдущие исследования искажения времени. Метод команды может быть использован в будущих миссиях, в том числе в телескопе Евклид Европейского космического агентства и в спектроскопическом приборе темной энергии, который вот уже 3 года занимается исследованием Вселенной. Искажение времени можно будет измерить с помощью данных, полученных в результате этих исследований, сказала Банвен. Это очень интересно, потому что впервые мы сможем сравнить искажение времени с искажением пространства, проверить, справедлива ли общая теория относительности. А также мы сможем сравнить искажение времени со скоростью галактик, чтобы проверить, справедливо ли уравнение Эйлера. С помощью одного нового измерения мы сможем проверить 2 фундаментальных закона. Астрономы обнаружили большое количество аминокислоты триптофана в межзвездном материале в близлежащей области космоса, где рождаются звезды. Триптофан – одна из 20 аминокислот, ответственных за формирование ключевых белков, необходимых для жизни на Земле. Отпечатки этой аминокислоты в виде уникальных спектральных линий были обнаружены в данных, собранных космическим телескопом Спицер в инфракрасном свете звездной системы IC-348. Это открытие может указывать на то, что аминокислоты, образующие белки, часто встречающиеся в метеоритах, могут присутствовать в газе и пыли, которые разрушаются, образуя планетарные системы вокруг молодых звезд. Доказательства наличия триптофана в молекулярном комплексе Персея должны стимулировать дополнительные усилия по идентификации других аминокислот в этом регионе и в других регионах звездообразования, заявила ученый, стоящая за открытием, исследователь Канарского института астрофизики Сусана Иглесиас Грот. Это очень захватывающая возможность того, что строительные блоки белков широко присутствуют в газе, из которого формируются звезды и планеты. Это может быть ключом к развитию жизни в экзопланетных системах. IC-348 является частью молекулярного комплекса Персей, огромного облака газа и пыли, содержащего материал массой, эквивалентной 10 тысячам Солнц. По оценкам, газовое облако достаточно молодо по космическим меркам, ему всего 2-3 миллиона лет, особенно по сравнению, скажем, с нашей Солнечной системой, возраст которой составляет 4,5 миллиарда лет. IC-348, расположенная всего в 1000 световых годах от Земли, является одним из ближайших к нашей планете регионов звездообразования. Хотя этот регион обычно не видим невооруженным глазом, эта область ярко светится в инфракрасном свете. Анализируя инфракрасное излучение этого региона, Иглесиас Грот обнаружила 20 линий излучения молекулы триптофана. Этот вид анализа света, называемый спектроскопией, раскрывает химический состав молекулярных облаков межзвездного газа, звезд и атмосфер планет, поскольку различные химические элементы и соединения поглощают и излучают свет с характерными длинами волн. Это означает, что они оставляют свои отпечатки пальцев на проходящем через них свете, отпечатки пальцев, которые могут обнаружить космические телескопы. Было обнаружено, что триптофан имеет температуру около 7 градусов по Цельсию. Иглесиас Грот ранее использовала спектрографию и Спицер для обнаружения других важных биологических предшественников жизни в звездной системе IC-348. В 2019 году она обнаружила сложные молекулы углерода, углерод-60 или фуллерины, которые могут служить строительными блоками для ключевых молекул жизни в регионе. Ранее в этом году Иглесиас Грот обнаружила в звездном скоплении
суп из сложных молекул, включающий в себя молекулярный водород, гидроксил, воду, углекислый газ и аммиак. Это было в дополнение к нескольким молекулам на основе углерода, которые могли играть роль в формировании более сложных углеводородов и пребиотических молекул, включая цианид водорода, этан, гексатрин и бензол. IC-348 кажется очень богатой и разнообразной по своему молекулярному составу, сказала Иглесиас Горд в своем заявлении ранее в этом году. Новинка заключается в том, что мы видим молекулы в диффузном газе, из которых формируются звезды и протопланетные диски. Значение пребиотических молекул в этих облаках газа и пыли заключается в том, что они позволяют молодым планетам, по мере их формирования, прикреплять эти молекулы к своей поверхности и потенциально поддерживать развитие жизни. Альтернативно эти молекулы могут быть запечатаны в астероидах, которые созданы из материала, оставшегося при рождении планет, а затем доставлены на поверхности других планет в бурные первые годы существования планетных систем посредством столкновений. Каким бы ни был механизм доставки, оказавшись на поверхности планеты, эти молекулы могут участвовать в химических процессах, которые формируют белки и в конечном итоге приводят к развитию жизни. Иглесиас Грот намерена продолжить и дополнить свои исследования на Спитцере наблюдениями, сделанными с помощью космического телескопа Джеймса Уэбба. Спектроскопические возможности Джеймса Уэбба могут предоставить подробную информацию о пространственном распределении всех этих молекул и расширить нынешний поиск на другие, более сложные, обеспечивая более высокую чувствительность и разрешение, которые необходимы для подтверждения весьма вероятного присутствия аминокислот в газе в этом и других регионах звездообразования, заявила Иглесиас Грот ранее. Исследование, проведенное Иглесиас Грот, опубликовано в журнале «Ежемесячные уведомления Королевского астрономического общества». Сверхновая, взорвавшаяся недалеко от нашего недавно сформировавшегося Солнца, могла бы уничтожить то, что стало нашей Солнечной системой, если бы не щит из молекулярного газа. К такому выводу ученые пришли, изучая изотопы элементов, обнаруженных в метеоритах. Эти космические камни представляют собой куски астероидов, которые образовались из материала, находившегося вокруг во время формирования Солнца, а затем и планет Солнечной системы. Таким образом, метеориты являются своего рода окаменелостями, позволяющими ученым реконструировать эволюцию Солнечной системы. Исследовательская группа обнаружила различные концентрации радиоактивного изотопа алюминия в образцах метеоритов. Эта информация показала, что около 4,6 миллиардов лет назад дополнительное количество радиоактивного алюминия попало на задний двор нашей планеты. По словам членов исследовательской группы, лучшим объяснением такой инъекции радиоактивного материала является близлежащий взрыв сверхновой. Таким образом, наша молодая Солнечная система, вероятно, пережила взрывную волну сверхновой, по мнению исследователей, возглавляемых астрофизиком Национальной астрономической обсерватории Японии Дорис Арзуманян. И родовой кокон Солнечной системы, вероятно, послужил буфером для этой ударной волны. Взрывы сверхновых происходят тогда, когда у умирающих массивных звезд заканчивается топливо для ядерного синтеза, и их ядра больше не могут противостоять гравитационному коллапсу. Когда ядро разрушается, запускается сверхновая, которая разбрасывает в космос тяжелые элементы, которые звезда выковывала на протяжении всей своей жизни. Этот материал становится строительными блоками звезд следующего поколения, но взрывная волна, которая выносит его наружу, может быть достаточно сильной, чтобы разорвать на части любые новорожденные планетные системы, оказавшиеся поблизости.
Звезды рождаются в гигантских облаках молекулярного газа, которые состоят из плотных завитков или нитей. Меньшие звездные тела, такие как Солнце, формируются вдоль этих нитей, в то время как более крупные звезды, такие как та, которая взорвалась бы в этой сверхновой, имеют тенденцию образовываться в точках, где эти нити пересекают друг друга. Учитывая это, Арзуманян и ее команда подсчитали, что ударной волне сверхновой потребуется около 300 тысяч лет, чтобы разрушить плотную нить, защищающую молодую Солнечную систему. Метеориты, богатые радиоактивными изотопами, отделились от более крупных тел, таких как астероиды, родившихся в первые 100 тысяч лет Солнечной системы, когда они еще находились в этой плотной нити. Кокон должен был защищать формирующуюся Солнечную систему от резкого излучения, испускаемого горячими и массивными звездами, что могло негативно повлиять на формирование таких планет, как Земля. Новые результаты показывают, что нить не только действует как щит, но и могла улавливать и направлять радиоактивные изотопы, перенося их в область вокруг молодого Солнца. Исследователи полагают, что их результаты могут иметь решающее значение для понимания формирования и эволюции звезд и их планетных систем. Этот сценарий может иметь множество важных последствий для нашего понимания формирования, эволюции и свойств звездных систем, написала команда в исследовании, опубликованном в апреле в Astrophysical Journal Letters. Например, материнская нить может играть важную роль в защите молодой Солнечной системы от дальнего ультрафиолетового излучения звезд, которое могло бы фотоиспарить протозвездный диск, повлияв на его окончательный размер, что окажет прямое влияние на формирование планет внутри его диска, добавили исследователи. Космический телескоп Хаббл снова шпионит за соседями. На недавно опубликованном изображении космический телескоп чрезвычайно детально рассмотрел одного из ближайших соседей галактики Млечный Путь. На изображении неправильная галактика ESO 174-1. Она выглядит как тонкое облако молочно-белого газа, которое находится одно в космосе на фоне ярких звезд. Внутри этого облачного тела можно увидеть другие звезды, а также темный завиток газа и пыли. Эта галактика, расположенная на расстоянии 11 миллионов световых лет от нас, является одним из наших ближайших космических спутников. Ее изображения были получены космическим телескопом Хаббла в рамках программы наблюдений, целью которой является лучшее понимание галактического населения, окружающего Млечный Путь. Одно из самых ярких отличий между Млечным Путем и ESO 174-1, видимые на этом изображении, это формы этих галактик. В то время как наша галактика имеет четко выраженную спиральную форму с центральной выпуклостью концентрированных звезд и расходящимися от нее спиральными рукавами, форма же соседа менее упорядочена. А все потому, что это пример неправильной галактики, класса галактик, который имеет широкий спектр форм и размеров. Неправильные галактики могут варьироваться от карликовых неправильных галактик с массой, примерно в 100 миллионов раз превышающей массу Солнца, до гораздо более крупных галактик с массой около 10 миллиардов солнечных. Формы этих галактик могут варьироваться от сплющенных сфер до длинных галактик, похожих на зубочистки, и галактик в форме колец. НАСА утверждает, что странные формы неправильных галактик могут возникнуть в результате взаимодействия двух галактик. Например, если две спиральные галактики пройдут мимо друг друга, одна из них с самым сильным гравитационным влиянием может вытянуть материал из другой. По мере потери материала более слабая галактика может исказиться, приняв новую форму.
Альтернативно, неправильные галактики могут создаваться при столкновении двух галактик, в результате чего образуется новая одиночная галактика, не имеющая четко определенной формы. Более крупные неправильные галактики также могут представлять собой ступень в галактической эволюции между спиральной галактикой и галактическим типом, называемым эллиптической галактикой. Считается, что этот последний класс галактик родился в результате слияния спиральных галактик. Эллиптические галактики встречаются реже, чем спиральные, и обычно имеют полностью овальную или круглую форму. Программа наблюдений, целью которой является захват соседних галактик Млечного Пути, использует от 2 до 3% времени Хаббла, которое приходится на другие наблюдения. По мнению НАСА, эти пробелы необходимы, поскольку Хабблу неэффективно проводить последовательные наблюдения за объектами, находящимися в противоположных частях неба. Есть надежда, что проект в конечном итоге позволит увидеть самые яркие звезды каждой известной галактики в пределах 10 мегапарсеков или 32 миллионов световых лет от Млечного Пути. В процессе Хаббл мог бы помочь ученым лучше понять основные характеристики местных галактик. Программы наблюдений, подобные этой, позволяют Хабблу постепенно переходить от одного наблюдения к другому, продолжая собирать данные, гарантируя, что используется каждая минута времени наблюдения космического телескопа.